Здравствуйте! Сегодня мы поговорим о натуральных средствах, которые помогут избавиться от сухого кашля быстро и эффективно. Если вас беспокоит сухой кашель, оставайтесь со мной. Я расскажу о простых и действенных решениях. Мед. Природная магия. Знаете ли вы, что мед мгновенно успокаивает раздраженное горло? Этот простой, но мощный ингредиент помогает уменьшить воспаление и увлажнить дыхательные пути. Рекомендую смешать 1 столовую ложку меда с лимонным соком и теплой водой. Пейте это средство дважды в день, и вы почувствуете, как кашель быстро становится мягче. Имбирный чай – надежный помощник. Имбирь – это не только пряность, но и отличное натуральное средство от сухого кашля. Его противовоспалительные свойства помогают успокоить горло и уменьшить желание кашлять. Нарежьте несколько тонких ломтиков имбиря, залейте их кипятком и дайте настояться. Добавьте мед и лимон для приятного вкуса и дополнительного эффекта. Паровые ингаляции. Дышите глубже и освобождайтесь. Хотите быстро избавиться от сухого кашля? Попробуйте ингаляции с паром. Теплый пар помогает открыть дыхательные пути и уменьшить раздражение горла. Налейте горячую воду в миску, добавьте несколько капель эфирного масла эвкалипта или мяты и накройте голову полотенцем. Вдыхайте пар глубоко, и вы почувствуете облегчение. Чай из алтея – защита для горла. Алтей – это проверенное средство, которое смягчает горло и защищает слизистую оболочку. Приготовьте чай из цветков алтея и пейте его 2-3 раза в день. Это поможет уменьшить раздражение и сделает кашель менее назойливым. Лимон с теплой водой – секретное оружие. Лимон не только для хранения в холодильнике. В сочетании с теплой водой он становится эффективным средством от сухого кашля. Лимонный сок уменьшает воспаление и увлажняет горло. Выпивайте этот напиток утром натощак, чтобы начать день с чувством облегчения. Куриный бульон, комфорт и лечение. Не только вкусно, но и полезно. Горячий куриный бульон помогает увлажнить дыхательные пути и уменьшить воспаление. Кроме того, он содержит питательные вещества, которые укрепляют иммунитет. Это не только вкусное, но и лечебное средство. Кастровое масло – забытый помощник. Кастровое масло помогает увлажнить и успокоить кашель. Нанесите несколько капель масла на грудь и слегка помассируйте. Постоянное увлажнение – секрет здорового горла. Не забывайте пить воду. Гидратация – ключ к мягкому и увлажненному горлу. Регулярное употребление воды предотвращает раздражение, которое может усилить кашель. Попробуйте эти натуральные средства и позвольте природе позаботиться о вашем здоровье. Если симптомы не проходят, обязательно обратитесь к специалисту. Сухой кашель может быть раздражающим, но с этими решениями вы снова сможете дышать свободно.